Всем привет! Мы снова приехали на хутор. Вот у нас цветут люпины, ромашки. Сейчас мы сходим погулять. Это клевер. Я не знаю, здесь не ступала нога человека лет энное количество. Нет, а все-таки здесь кто-то ходил. Может быть, животные. А может, не животные. Даже лежали здесь. Прикольно. Сейчас мы посмотрим земляничку. Видите? Кусты земляники есть, но земляника пока не обнаружена. Наседки. Вру, колокольчики. Колокольчики. Красиво тут. Здесь дороги вообще нету. Здесь раньше дорога была. А сейчас все косится под одно. Все заросло морковником. Все сравнялось. Обалдеть. Ой. А давайте подойдем сюда. Все в люпинах. Смотрите, какая красота. Погода. О, земляника. Прикиньте, земляника. Вот он самый. Зелененькая я не беру. Куда я меня укусил? Ого! Какая тут низинка. Мне казалось, здесь не было такого. Ладно, пойдемте обратно. Ха-ха, заяц! Земляничка. Смотрите. Настоящая земляника. Тишина, только кузнечики стрекочут. Стрекозки поют. Ромашка белая. Песточки нежные. И дорожки. Thank you.
вот и наш хутор с этой стороны. Ага. Не хотела, но пришлось снять. А это даже виноград. А вот скоро будут ягодки. Грозди уже завязались. Тут вообще грозди висят. Ого. Красота. А это луча. Вот тоже ягодки. Это цветочки. Флоксы бабушкины любимые. Луча, луча, полные ягодки, лучи. А это старый яблоневый сад. Первая Антоновка. Потом белая сласть. Белый налив. Цибулька. Это сливки. Все заросло, но зато так классно здесь отдыхать. Такая красота. Если поймаю птичку, покажу. Красота. Тут, конечно, надо все удалять. Тут пионы бабушки. И лилии, и пионы. Это сколько лет ее уже нету при жизни, а цветочки цветут. Живучие, молодцы. Надо будет прополоть, у меня еще есть время. Так что удалить эту траву. Это кустарник вообще-то.